Всем добрый день! В преддверии новогодних праздников давайте верить в чудеса и новогодние чудо. Итак, посмотрим, что стучит, что гремит, что на пороге стоит. Буквально на короткий период, на эти 2 дня, 30 и 31 декабря, в завершении года. Давайте посмотрим, что стучит, что гремит, что на пороге стоит. Итак, что стучит? Опа! Действительно, волшебство стучит. Мужчина идет, жизнь входит в умеренность. Все, чего мы не ждем в эти праздники, обычно сбывается. Чудеса приходят. Ждем мы мужчину, ждем добрых весточек, либо получаем вести, которые мы так долго ждали. Выходы из запутанных ситуаций, выходы из страхов, выходы из печали. Мы все оставляем в этом году. Что гремит? Веселье гремит. Избавление от старых грехов, выходы из тупиков. Находим мы зелье волшебное, преодоление всех преград, препятствий. Ничего нам больше не страшно, ведь Новый год – это время чудес. И давайте мы все плохое оставим за этим бортом. Что на пороге стоит? Все недуги, которые преодолевались по судьбе, они все уходят. Жизнь становится в новое русло, все шрамики затягиваются. Вы победили этот бой, вы выиграли эту схватку с самим собой и с нашим нетерпением окружением мира. Мы победили, мы закрываем цикл, мы твердо знаем, как делать больше нельзя. Все кармические уроки у нас пройдены. И мы начинаем новую жизнь. Мы выплываем. Все ненужное, все неважное мы оставляем за бортом. У нас идет защита. Защита от высших сил. Защита с небес. Начинается новый цикл, в который выходим мы чистым ребенком, а плохое все и тяжелое мы перекрываем новыми начинаниями. Не будет больше обид и злости, алчности. Мы прошли уроки, которые нам были по судьбе. Мы выходим в новое обновленными, без старых ошибок, которые мы больше с вами не допустим. Пришло время обновлять новый цикл. И это наши с вами уроки. Совет. Давайте-ка совет на эти ближайшие 2 дня. Я смотрю, они у нас, правда, трансформационные. Много было тяжелых моментов. Но, слава богу, как нам показали карты, они у нас заканчиваются. И начинается новый путь. Начинается новая череда. Совет. Совет от карт. Трансформация. Сила. Да, действительно. Мы пережили уроки, мы стали сильнее. Теперь мы не будем легкой добычей для кого-то. Мы будем сильными, пройденными свой жизненный некий период. И больше никому не позволим с собой так обращаться. Мы выходим в эту силу. Мы знаем, что у нас есть защитники и помощники. Мы знаем, что наш путь был долгим и трудным. Необходимо быть более гибкими, более отстраненными. Не брать все то, что лежит у нас под ногами. Необходимо отстраняться и
Иногда не показывать свои чувства всем на виду. Не стать для них легкой добычей. Я всегда на своих лекциях говорю, что необходим фильтр своего общения. Мы должны наблюдать, какие эмоции мы получаем от определенных людей. Мы должны всегда видеть свой взгляд со стороны, быть своим наблюдателем, наблюдать за своими ощущениями. И только тогда мы сможем правильно разобраться в людях. Быть инициатором своей жизни, быть инициатором своих ресурсов. Ведь все будет по справедливости. Дорогие мои, в новом году я желаю вам разобраться, закрыть все старые гештальты до этого за эти буквально пару дней, чтобы в Новый год мы зашли чистыми, обновленными, ресурсными и смелыми, где мы с уверенностью знаем, что мы можем о себе заявить, никого не бояться, и все это будет по справедливости. Если вам понравилось, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал и ждите следующих видео в новом году. Пока-пока!